Добрый вечер всем, кто пришел послушать наши сказки. Молодежь, вы знаете, что это будет концерт, а не экранизация сказки? Тишина. Знаете? Знаете. Замечательно. А вы знаете, что сегодня по всем верованиям, по всем сказкам, самый мистический, самый волшебный день в году? Не Новый год, сегодня. Сегодня самая длинная ночь, в которой сбываются самые невероятные желания. Взрослые, вы помните, мы в детстве мечтали. Мечтали все, у каждого мечта. Кто-то мечтал быть космонавтом, кто-то врачом, педагогом, бандитом. И такие были. А кто-то мечтал быть волшебником. Повелевать стихиями, огнем, ветром, водой. Я мечтала создавать иллюзии. Представляете, кто-нибудь говорит о драконах, а я представляю, щелк, и рядом стоит дракон. Конечно, о том, что кого-то может хватить удар, я не задумываюсь. Кто-то читает стихи о природе. В школе же все читали стихи о природе? Да. Да. И тают стены. И вокруг нас поля, горы, мы уже плывем на корабле по волнам. К сожалению, мы этого не умеем. Но зато мы умеем, читая книги, погружаться в их волшебный мир. Я собрала небольшую книгу, в мир которой приглашаю вас. Драконы, лешие, не стоя и так, как Бог. Этот мир на любви замешанный, словно сказочный колобок. Катит яблочком по тарелочке белый с белой тугой налив. Входит сказка с смешливой девочкой. Млечный путь до краев налив в теплой крынке с поклоном вынесла. В косы ленты вплела зарю. Этот мир на любви, без вымысла, и тебе я его дарю. Если пойдешь ты пешком через ручей к развилке, то укрепи гребешком волосы на затылке. Порохой дном выбрось вон страхи забудь лесные, смело шагай, это сон, хищники в нем не злые. Не подведет тишина, сумерки не обманут, глянет из тьмы хижина, страхи назад отпрянут. Thank you.
На ромашковой поляне, где играют свадьбы феи, где ночует теплый ветер, притомившийся за тень, где невзрачная печуга, словно бисер, сыплет трели, там стоит моя избушка, покосившийся плетень. Домик мой пропах малиной и сушеную травою, что развешена повсюду в доме возле потолка, и какой-то сладкой кашей, что огонь в печи готовит, напевая тихо-тихо про цветы и облака. Самое простое блюдо. Налили пол ведра
литра воды бросили макаронную, сколько там по порции, да, сколько, человек 10 было. И пошли, ну надо было отойти. Просим одного из наших друзей, помешай, пока нас не будет, чтобы не прилип. Проходит буквально 5 минут, мы долго не гуляли. Мы возвращаемся. 2/3 литра воды, 0,5 литра макарон. Спрашивают, зачем? Он говорит, ну нам же не хватит. Я не буду долго рассказывать, как это все происходило, мы получаем итог. Ведро 10-литровое с горкой макарон. Но туда еще надо выпить тушенку. Мы открестились. Мы не стали этого делать. Тот друг, который и навалил эту сказку в био, ел все поле, включая собак. Не доели. А туда приезжает больше, сколько там, больше 300? Больше 300 участников, а еще плюс болеющие за них. Представляете, да, сколько народу и ведро не съедено. За 2 дня причем. За 2. Мы 2 дня его ели? Да. Мы его ели 2 дня. Ну, экономия, конечно, но немного. Ладно, начинаем следующую главу нашей книги. Где-то в середине бывалых широт сказочный остров, как детство, живет. Остров полета, волшебной мечты, остров, куда прилетаешь и ты, куда и ты прилетаешь. Рыжее солнце горит в небесах, мчатся пираты на всех парусах, пляшут индейцы, крохочет прибой. Детство, как жаль расставаться с тобой, как жаль с тобой расставаться. Мы повзрослели и часто грустим, в детство вернуться мы очень хотим, нам бы на остров. Да вот ведь, ребят, взрослые не помнят дороги туда. Не помнит туда дороги. Там, где в землю осколок стекла, детство глядит изумленное, по морю грустному щепка плыла, пламя цвело мне зеленое, в листьях ее улыбались дрозды, пчел свиней кумей. Песенку всем ее птенчикам. Если воин клубится и ветер оглох, в листьях улыбок давайте развертывать. Если не спится, считайте до 3. А если не спится, считайте до 3. Но максимум до 4. Выбраться могут из пропасти, с ней корабли, самолеты срастясь, с хохотом дыгают лопасти. Никогда уши от страха торчком, дымом шевелятся волосы, детским она шелестит языком, детским поет она голосом. Если море листья улыбок давайте
моя рука вдруг встретила твою. Кругом искрился карнавал, сумбур одежды лица, я твои глаза узнал сквозь веера ресниц. Все тот же взгляд, лица овал, полувоздушный стан. Ты, та, которую я искал среди эпох и стран, что снилось долгие года, одна и среди подруг, в колючий зной и холода, среди дождей и вьюг. И мы пошли с тобой вдвоем от старых стен дворца. И вместе с той поры идем дорогой без конца. Сменялись наши имена за веком веку такой, но узнавал я вдруг, она, ты узнавала, он. И осияла нас любовь сведением рук и глаз. И мы, как прежде, вновь и вновь встречались в первый раз. Сказка по лесу идет, сказку за руку идет, с другим ходит сказка.
наши ягоды любой. В сказке солнышко горит, справедливость в ней царит. Сказка будет прелесть, ей повсюду путь открыт. Чтобы снова добрый слово победил. Чтобы добрый, чтобы злого стать хорошим увидим. Чтобы добрый, чтобы злого стать хорошим. Мое сердце обовьешь,
всего одним лишь словом. Все сомнения убьешь, будут ласточки кружиться, доставая до небес нас с тобой опечатать на поляне синий лес. Жаль, что это только снится, а на деле все обман. Неоконченная встреча, неоконченный роман. Как пустыня миражами, он поманит и уйдет. Конечно же обманет, тихим молочком пройдет. Как пустыня миражами, он поманит и уйдет. И, конечно же, обманет. Я вредный. Да, не так просто. Это сказка-то для взрослых. Я не могу быть добрым. Я все равно. Ну, взрослых тоже добрые бывают. Ну, как бы. Ты принципиально вредный. Да. Но я взял и написал сказку. А сказку написал взрослую. Детям уши заткнуть. Больше не обтыкать их. Пока я читаю. Дети сейчас больше знают, чем взрослые. Да? Ну, тогда читаем. Читаем. Дом у леса на опушке. Кукуют у лесу кукушки. Под соломенной стрехой разговор идет большой. Три брательника у хаты. Ну, я не буду вам брехаты. Бать старый мухомор обоперся о забор. Говорит, да коли, братцы, колбасой нам обжираться, пиво пить, курить махорку, допускать метрас в пригорку. Вы б женились, а столовы, вам лоха, и мне прихлопы. Будем с вами мы друглять, бабанами управлять. Дал им лук, стрелу тугую, и послал гулять вслепую. Вот пустил стрелу старшую, после средней небольшую. Ванька младший засветил, сила есть, большой дебил. И пошли они искать то ли бабу, то ли мать. Приплелись они во двор, где боярина позор вытирался с задней части, старший брат попал в запчасти. И пришлось ему жениться, бабой в доме становиться. Да куснула его доля, ну, на все Господня воля. Средний брат попал в купчиху. Оказалось старым лихо, нет зубов, седые пряди, вид, что спереди, что сзади, да еще стрела попала, и старушка захромала. Ну, такая видно доля, что на поле, что не воля. Младший брат попал в болото, ну, кому туда охота? Не домашние папушки стрелку взяли две лягушки. Да, такое не приснится. Раздвоилась молодица, слева ква и справа ква, в общем, кругом голова. Делать нечего, к отцу собрались и все к крыльцу. Постоялись, помолились, потоком благословились. Старший брат хрен голубой, средний тронутый башкой, младший просто за Афил двух лягушек прихватил. Старший молвил, что ж, ребята, без внучат пустая хата. От кого нам ждать приплод, бестолковый вы народ? Братья взором потупились и к младшому обратились. Ваня, ты простой, как ластик, будет пусть хоть головастик. Ваня двух лягушек сходу дрызнул прямо об колоду. Грянул гром, братаны пали, жизнь такого не видали. Две девахи пьяно-пьяно поднялись из бурья. И давай Ивана бить, нецензурно поносить. Младший молвил, мол, девицы, вы ж совсем не рукавицы, жонки вы мои на свете, я за вас теперь в ответе,
Вы чем хамство разводить, лучше бросили бы пить. Да родили б карапузов, сердцу милых толстопузов. Те дыхнули перегаром, не получится за даром. Литр водки, пиво банку и займемся с позаранку. Батя молвил, ну, сыночки, не видать нам сына, дочки. Двух кикибор вы в болото, окуните, коль охота. Пусть там квакают в трясине, ну, помолимся в помине. Сделав дело все редком, побрели в отцовский дом. Тут мораль совсем проста, нету стрел, и жить не так. Фантазия Дмитриевна, какая хорошая, целую сказку написала. Ну, пойдем дальше, по песне. Да. Песня как бы написалась немножко так с интересной историей. В селе Лужного Дубинского района проводился раньше фестиваль авторской песни, а проводили его моряки. А почему моряки? Потому что в этом месте похоронен капитан-командор Чириков. Он еще с Берингом плавал, и там его могила. И как бы авторские песни были, и все время слушал и думал, а почему немножко с морской темой ничего не связано? Обычно про любовь поют, про все что угодно проводят моряки, нужна морская тема. И для них я написал такую песню, некоторые считают, что это детская песня. Когда на Куликовом поле пел, считали, что это, ну, не серьезно, детская песня. Ну вот что получилось, морякам понравилось. Называется «Катерок». Я простой катерок, я у берега слоняюсь. Подо мной лица гавы, небольшие корабли. Да кричат обидно чайки, и малыш довольно плавал. Доставая лопастями, как до самой до земли. А мне снятся океаны, страны жаркие туманы, обезьяны и яны, да бананы там идут, эх, пожаловаться в маме, что не плавал я к банане, что не плавал я к банане, у меня другой маршрут, что не плавал я к банане, у меня другой маршрут. Вдруг утком прерывая небо, лесовоз пришел на рыб. Он видал немало снега, весь на севере промерз. У него, видать, ангина, он ворчит, давай-ка, сына, проводи меня на машину, отогреться в теплый пот. А мне хочется скорее южный крест иметь на рее. Говорят, что нет страшнее плавать около Бермуд. Я нисколько не боялся и в пути не потерялся. За любое дело брался, пусть меня с собой возьмут. За любое дело брался, пусть меня с собой возьмут. Тут, покачивая флагом, лагерь порт забрел броня. Он, как белая бумага, со следами страшных бур. Он кивнет и тихо спросит, может, тот Америка бросит. Эй, вы там, большие лодки, вас давно пирса ждут. Обезьяны и яны, да бананы там идут. Мне мечты начали сняться, и завод с портом расстаться. Только должен тот остаться, проходите свой маршрут. Только должен тот остаться, проходите свой маршрут. Браво! Ну, главным моряком сказали. А сухопутные красы? Главным моряком понравилось. Сухопутные красы не понимают. Так, думаю, что прочитать или спеть? Спеть, тогда будет петь. Дальше. Такая песенка, ну, как бы я ее написал, вспоминая свое детство. Свое детство, школьные годы, у меня была такая одноклассница, такая была у меня Зинка, ее звали. Вот. Нравилось многим ребятам.
Ну и как по истечении уже многих лет, я, вспоминая все это, написал песню. Дорога залита, везде хвост.
хочет Золушка делами занята. Хлопочет дочь приемная у мачехи в дому. Приемная, бездомная, нужна она кому? Белье стирает Золушка, детей качает Золушка. Спиной в лес, легкий не от слеза.
заводит с песней, что полна чудес. Но причается мотива красотою рыбьих глаз, и сетей его лениво ускользаю всякий раз. Рыдаю в выступлении, кричу сильнее тьми, но в сумрачном томлении летят за ними дни. Что не вечер, я латаю его сети ячеи, и узором в них вплетаю лучшие цветы свои. Многие ли видят рядом с собой ангелов?
которые помогают идти по жизни. Уставший ангел на моем балконе считает звезды сквозь табачный дым. Я чувствую, как он в заботах тонет, стал мягкий взгляд отчаянно пустым. В израненное сердце робкой нежность скользнет, как будто не было замков. Тихонько рядом встану и небрежно скажу, что кофе для него готов. Привожу устремленные ветром перья. Шальная мысль, что скучно без чудес пронзит стрелой, и я в нее поверю, прижавшись тесно к жителям небес. Извини, родная.
прислонившись спиной к оланке, выпью чай из душицы с медом. На залавке в стеклянной банке вишни кислая с огорода. В печке старенькой бочь томится, выйду в сени, чуть скрипнет дверца. Черный пес в конуре ютится, я как будто оттаю сердце. Ночью месяц взойдет над крышей, он подслушает сплетни кошек. В темном подполе бродят мыши, роясь в ворохе хлебных крошек. Но уж куплен билет обратно, след во след за мной ходит тихо и рычит, и ворчит невнятно. Одноглазое, злое, лихо. О, мой пресветлый, очи край, о, голоса его и звоны, в какую высь не залетай, все над тобой его иконы, и происходит и летит та полиная эта доска.
славой 100 морей. Но в сказке будет все как раньше просто. Принцессы ждут своих богатырей, а солнышки визит феи крестной. Нас жажда странствий будет звать вперед, манить сражения и принцессы в башню, и непременно злой колдун умрет, чтоб с вами все закончилось однажды. Мы размышляем о добре и зле, о рыцарях, ушедших без возврата, пока есть место сказки на земле. Добро в ней.